И мне как раз таки посоветовали врача Владимира Пака, сказали, что он сомнолог, по-моему, единственный в городе, мне так кажется. Я к нему обратился, пришел, он мне посоветовал самое оптимальное решение, это CPAP аппарат. Этот аппарат, который позволяет тебе, грубо говоря, ночью не задыхаться, не храпеть, получать поток воздуха и спать полноценно. Я приобрел этот аппарат где-то в году 22 в конце или в 21 в начале. Научился им пользоваться и активно начал его использовать. И после, наверное, первого дня использования, именно полноценного, я ощутил такую тяжесть, которую я никогда не испытывал. Потому что это была приятная тяжесть, так как, когда я болел апноэ, я просыпался в моменте, то есть я не чувствовал, что я спал. А тут была приятная усталость, приятная тяжесть, я понимал, что я прям поспал. Я перестал засыпать, я перестал уставать, я могу водить дольше, я могу работать больше. Я даже иногда с клиентами там в переговорах или на тренингах мог просто вырубиться, заснуть, да, при них. Это все ушло, я стал продуктивным и больше энергии стало. Я как начал получать этот кислород во сне, полноценно высыпаться, это сразу же на тренировке повлияло, я начал нормально тренироваться. Огромная благодарность. Всем советую это попробовать. Мне классно, я работаю продуктивно, полноценно, все хорошо. Тренируюсь, да, потихоньку вес уходит, также все отлично. Вот, спасибо большое.